Мамочка, ты готова помочь всем, кто в этом нуждается. Переживаешь за близких, родных. Даришь всем свою заботу, каждому, кто оказался рядом с тобой. Умеешь любить и своим примером вдохновляешь нас на это. Ты всегда найдешь нужное слово, дашь правильный и мудрый совет. Ты мой самый лучший учитель по жизни. Для меня ты подарила прекрасное детство. Помню, как на Новый год в детском саду ты была Снегурочкой. И все дети фотографировались с тобой, а я очень гордилась тем, что моя мама Снегурочка. Помню семейные походы в лес за ягодами и грибами, которые мы совмещали с рыбалкой. Вечером на костре варили уху в котелке, а ночью спали в палатке на берегу озера. Было очень весело и дружно. Ты печешь самые вкусные пироги и торты, особенно мой любимый Наполеон. Давай приготовим его как-нибудь вместе. Ты научила меня заботиться о других, научила трудиться. Мне очень приятно думать, что мы с тобой похожи. Ты для меня пример. Спасибо тебе за все. Я тебя очень люблю, мамочка. Мама, я помню нашу первую встречу с тобой. Мы не договаривались о знакомстве заранее. Я ехал из другого города и очень волновался о том, как пройдет наше знакомство, как вы воспримете мое появление. Я был поражен твоей добротой, радушием и гостеприимством. За эти годы ты стала для меня родным человеком. Я благодарен тебе за свою жену. Ты вырастила ее прекрасной, мудрой, заботливой. Благодаря тебе наш дом всегда полон тепла, уюта и любви. Ты принимала активное участие в воспитании и обучении нашего сына Максима. Ты всегда готова дать мудрый совет, протянуть руку помощи. Бабуль, я знаю, что сегодня ты задуешь свечи на торте и загадаешь свое заветное желание. Уверен, оно обязательно сбудется. Я искренне хочу, чтобы ты была счастлива, чтобы как можно чаще собирала близких за большим столом, петь песни и веселиться вместе. Ты научила меня состраданию, помогла мне стать тем, кто я есть. А помнишь, как мы с тобой вместе на даче под Кашино собирали урожай? Я еще в школу не пошел, а уже научился с тобой собирать ягоды. Было весело, но больше я на такое не соглашусь. Я уверен, что за все добро, что ты подарила людям, впереди тебя ждут только счастливые моменты. Получай максимум удовольствия от каждого дня и искренне наслаждайся жизнью. Ты этого заслуживаешь. Мамуль, оставайся всегда такой же красивой, молодой, жизнерадостной. Пусть в твоей жизни будет как можно больше прекрасных моментов. Пусть исполняются все твои самые сокровенные желания. Продолжай согревать нас всех своим теплом, своей любовью. Ты вдохновляешь, ты заряжаешь нас всех своим энтузиазмом и мотивируешь становиться нас всех лучше. Я очень люблю тебя, мамочка. Мама, будь всегда здорова, будь счастлива. Пусть каждый твой день начинается с улыбки. Ты умеешь создавать праздник вокруг себя. Пусть же и окружающие радуют тебя бесконечно.